Ленка Диана, читательница библиотеки номер 5. Александр Сергеевич Пушкин. Была пора, наш праздник молодой сиял, шумел и розами венчался, и с песнями бокалов звон мешался, и тесную сидели мы толпой. Тогда душой беспечные невежды мы жили все, и легче, и смелей. Мы пили все за здравие надежды, и юности, и всех ее затей. Теперь не то. Разгульный праздник наш с приходом лет, как мы, перебесился. Он присмирел, утих, остепенился, стал глуше звон его заздравных чаш. Между нами речь не так игриво льется, просторнее, грустнее мы сидим, и реже смех средь песен раздается, и чаще мы вздыхаем и молчим. Всему пора, уж 25-й раз мы празднуем в лицее день заветный, прошли года чередою незаметной, и как они переменили нас! Недаром, нет, промчались четверть века. Не сетуйте, таков судьбы закон. Вращается весь мир вокруг человека. Уже ли один не движет будет он? Припомните, о други, с той поры, когда наш круг судьбы соединили, чему-чему свидетели мы были. Игралища таинственные игры, метались осмущенные народы, и высились, и падали цари, и кровь людей то славы, то свободы, то гордости багрила алтари. Вы помните, когда возник лицей, как царь для нас открыл чертог царицын, и мы пришли, и встретил нас Куницын приветствием межцарственных гостей. Тогда гроза 12-го года еще спала, еще Наполеон не испытал великого народа, еще грозил и колебался он. Вы помните, текла за ратью рать, со старшими мы братьями прощались, и в сень наук с досадой возвращались, завидуя тому, кто умирать шел мимо нас, и племена сразились. Русь обняла кичливого врага и заревом московским озарилась, его полкам готовые снега. Вы помните, как наш Агамемнон из пленного Парижа к нам примчался? Какой восторг тогда пред ним раздался! Как был велик, как был прекрасен он! Народа вдруг спаситель их свободы! Вы помните, как оживились вдруг сии сады, сии живые воды, где проводил он славный свой досуг? И нет его... И Русь оставил он, взнесенный над миром изумленным, и на скале изгнанником забвенным, всему чужой угас Наполеон. И новый царь, суровый и могучий, на рубеже Европы бодро встал, и над землей сошлись новые тучи и ураганы.